Каждый у нас занят своим делом. Дети собирают палки. Игорь обрезает виноград. Я чищу орешки. Все цветет, вышло солнышко. Алин, ты помогаешь? Ага. Да, что нас снимаешь? Да, Леша, я видео снимаю. Передавайте привет, Леша. Привет! Алин, давай, привет папе передай. А что Алина кушает? Чушь на меня. Что это такое? Леденчик? Человечек? Человечек. Алина, помогай! Скорее, скорее, много палок. Вот он. Вот, вот, вот. Ой, она палка. Она будет. Юля, меня снимай. Алину, мало. Ой. Отломала. Юля, меня снимай еще. Да я тебя снимаю, не переживай.